светит месяц, ночь ясна, чарка выпита до дна. Теркин, Теркин, в самом деле, час настал, в войне отбой, и как будто устарели тотчас оба мы с тобой. И как будто оглушенный в наступившей тишине, смолкнул я, певец смущенный, петь привыкший на войне. В том беды особой нету, песня, стала быть, допета. Немец был силен и ловок, ладно скроен, крепко сшит. Он стоял, как на подковах. Не пугай, не побежит. Сытый, бритый, береженный, дармовым добром кормленный. На войне, в чужой земле, отоспавшийся в тепле. Шел наш брат худой, голодный, потерявший связь и часть, шел поротно и повзводно, и компанией свободной, и один, как перст подчас. То была печаль большая, как брели мы на восток. Шли худые, шли босые, в неизвестные края. Что там? Где она, Россия? По какой рубеж своя? Шли, однако, шел и я. От Москвы до Бреста нет такого места, где бы не скитались мы в пыли. Слейка из блокнота, а то из пулемета, сквозь огонь и стужу мы прошли. Без глотка, товарищ, песню не заваришь, так давай за дружеским столом. Выпьем за писавших, выпьем за снимавших, выпьем за шагавших под огнем. С первых дней годины горькой, тяжкий час земли родной, не шутя, Василий Теркин, подружились мы с тобой. Жить без пищи можно сутки, можно больше, но порой на войне одной минутки не прожить без прибаутки, шутки самой немудрой. Не прожить, как без махорки, от бомбежки до другой, без хорошей поговорки или присказки какой. Без тебя, Василий Теркин, Вася Теркин, мой герой. А всего иного пуще не прожить наверняка без чего? Без правды сущей, правды прямо в душу бьющей, да была б она погуще, как бы ни была горька. С первых дней годины горькой мир слыхал сквозь грозный гром, повторял Василий Теркин: перетерпим, перетрем. Занесло судьбою третий батальон. Старенький Коломенский, усталый Потемон, сел нам на привалах у чужих дорог. Трогательный девичий печальный голосок. Днем и ночью, милый, помни обо мне. Днем и ночью, в чуждальной стороне. Днем и ночью, я зачем тебе пою, чтобы ты любовь мою каждый мечтал и повторял днем и ночью этой песенке припев днем и ночью.
На крыльце сидит боец, на скворца девица. Что хотите, а скворец – правильная птица. День-деньской, как тут стоим в садике горелом, занимается своим по хозяйству делом, починяет домик свой, бывший без пригляда. Мол, война себе войной, а плодиться надо. Всех, кого взяла война, каждого солдата, проводила хоть одна женщина когда-то. Не подарок, так белье собрала, быть может. И что дольше без нее, тем она дороже. И дороже этот час памятный, особый. Взгляд последний этих глаз. Что забудь, попробуй. Ой, гармоником юге на зло. Суконная, казенная военная шинель, у костра в лесу прожженная отменная шинель. Упадешь ли, как подкошенный, пораненный наш брат, на шинели той поношенной снесут тебя в санбат. А убьют, так тело мертвое твое с другими в ряд, той шинелькою потертою укроют. Спи, солдат. Взял шинель, да по присловию смастерил себе постель. Что под низ, что в изголовье и наверх. И все шинель. Я на речке ноги вымыл, куда реченька течет. В сторону мою родимую, может, где-нибудь свернем, может, где-нибудь излучину по пути зайдешь туда, и под проволокой колючей проберешься без труда, проберешься без труда. Немец стукнул так, что челюсть будто вправо подалась. Двое топчутся по кругу, словно пара на кругу, и глядят в глаза друг другу, зверю зверь и враг врагу. Как на древнем поле боя, грудь на грудь, что щит на щит, вместо тысяч бьются двое, словно схватка все решит. Ты куда спешил? К хозяйке, матка млека, матка яйки, оказать решил нам честь подавать. А кто ты есть? Кто ты есть, чтоб к нашей бабке заявился на порог? Не спросясь, не скинув шапки и не вытерши сапог, со старухой сладить в силе подавай. Нет, кто ты есть, что должны тебе в России подавать мы пить и есть? Теркин ворот нараспашку, Теркин сел, глотает снег, смотрит грустно, дышит тяжко, поработал человек. В тот день, когда окончилась война, и все стволы валили в счет солида,
В тот час на торжестве была одна особая для наших душ минута. В конце пути, в далекой стороне, под гром пальбы прощались мы впервые со всеми, кто погибли на войне. Как с мертвыми прощаются живые. И только здесь, в особый этот миг, исполненный величия и печали, мы отделялись навсегда от них. Нас эти залпы с ними разлучали. Простились мы. И смолкнул гул пальбы. И время шло. И с той поры над ними березы, вербы, клены и дубы в который раз листву свою сменили. Что ж, мы трава? Что ж, и они трава? Нет. Не забыть нам связи обоюдной. Не мертвых власть, а власть того родства, что даже смерти стало неподсудно. К вам, павшие в той битве мировой за наше счастье на земле суровой, к вам, наравне с живыми, голос свой я обращаю в каждой песне новой. То разведка, то засада, встретиться бриться мне когда. Неизбежная досада партизану борода. Бородоль моя бородка, да чего ж ты отросла? Называли раньше щетка, говорят теперь метла. Парень я молодой, ах, хожу с бородой, я не беспокоюся, пусть растет до пояса. Вот когда прогоним фрица, будет время, будем бриться, стриться, бриться, наряжаться, с Милкой целоваться.